We stepped together in the river. We traded fever on turmoil. Last time I saw you was in the middle. I wonder if you hit the soil. Where are you now, my compañera? Your baby claw stuck in my chest. Where are you now, my sonidera, who took you from the nest? Where are you now, my compañera? I'm beating breaks from town to town. Where are you now, my sonidera? I'm at my final down. Down. My final down. Like through the muzzle came my surrender. I had to tear it off my mind. The night tore me out to cover. Silently I went blind. Where are you now, my compañera? Your baby claw stuck in my chest. Where are you now, my sonidera, who took you from the nest? Where are you now, my compañera? I'm beating breaks from town to town. Where are you now, my sonidera? I'm at my final down. My final down. Eat and sleep without desire. Would you like window or aisle? Only sky you ever seen. Warrior that's more fragile. Jet lag, hangover, malnutrition. You can't fly in this condition. And if no one intervene, out of the window is my mission. Where are you now, my compañera? Your baby claw stuck in my chest. Where are you now, my sonidera, who took you from the nest? Where are you now, my compañera? I'm beating breaks from town to town. Where are you now, my sonidera? I'm at my final down. Я всех поздравляю, это мучение наконец для вас закончилось. Но мы тут кое-что для вас приготовили. К этому и перейдем. Дальнобойный модуль от эксперта достается, а никто не сомневался. Дмитрий Морозов. 15 000 миллиампер-час. Машину. Аплодисменты! Курган рулит! Давайте за третье место в номинации в дисциплине дальность и высота награждается Дмитрий Лыков. И еще вот такие вот каждому участнику вот такие конструкторы, пожалуйста. Еще подарочек из такой железки сложить. Теперь майку не надо, нет. Дальше поехали. Дальность и высота. Второе место. Сергей Панфилов. Серега, ты всех
А я знаю, что Сереге все время не хватает. Ему не хватает фюзеляжа от Sky. Ездит на какой-то фигне. Дальше, что у нас сбоку лежит? Поиск цели. 3-е место. Награждается Александр Бабенышев, правильно говорю? А вырос, что ли? Пакетик. Все, поздравляем. Второе место в поиске целей занимает Алексей Черненко. В руки. Зимние вечера. Спасибо. А маечку? Маечку только за 3-е место. Кто бы вы думал, сейчас снова выйдет? Сергей Панфилов, занявший 1-е место в поиске целей. Так, сюда помедлись. О. Чтобы у тебя более ничего не глючило. 3-е место в дисциплине авиатриал, который мы благополучно урезали до гонки, занимает Евгений Маслов. Ура! Фото тут, фото тут. Направо, фото направо. Подойдите за одеждой, пожалуйста. Наконец-то, Женя, у тебя есть майка. Правильная. Второе место в авиатриале занял Павел Борисов, Нижний Новгород. Ура! Вертолет. В следующем году просим. Спасибо. Фото тут, фото тут. Погоди, на долгие зимние вечера еще одна. Спасибо. И самый быстрый у нас был сегодня Александр Сорокин. Первое место за авиатриал. На нее все зубы точат. Ничего, через год встретимся. Кораблик. О, а дальше? Итак, коптерный триал. 3-е место занимает Алексей Никулин. Медленно Алексей идет. Не ожидал, что ли? Слышь, поверни сюда. Голову разверни. Ура! Все аплодисменты. Фотографы быстренько щелкаем. Следующий. 2-е место в дисциплине коптерный триал награждается Павел Поляков. Трикоптер. Трикоптер. Где ты такой сейчас найдешь? Вы сегодня так старались сократить Подождите, количество Вот, пропеллеров и своих коптеров. Мельница из 4 лопастей. Я не могу. Ну иди сюда, что ты. 1-е место. Коптерный триал. Пускай сам выходит. Сергей Панфилов, город Москва. 1-е место. Звезда сегодняшнего шоу. Как елка наряжена. Саймон К. Слюни текут. А то. Вот тебе мельница была, кораблик был. Давай, вот вертолет. Ты же вертолетчик. Я знаю, что это не спортивно, но я этому человеку могу кубки вручать бесконечно. Евгений Маслов. Техническая победа в воздушном бою. Давайте сделаем так.
Техническая победа штука такая. Евгений Маслов, он у нас и спонсор, и участник показательных выступлений, и зажигал толпу, и что только он не делал сегодня, и помогал расстилать и обсуждать этот весь фестиваль. Я ему этот кубок, конечно, не за бой, за техническую, я ему за то, что он постоянно помогает нам это все делать. Спасибо ему огромное. На смену. Еще один пакет. Спасибо, ребята. Сейчас смотрим на небо. Меткого стрелка мы будем вручать под выстрелы. Я хотел поздравить участников развлекательных соревнований, в частности по стрельбе. Вот. И в первую очередь вручить приз победителю. У нас победил самый юный участник, это Артем. В 5 выстрелах выбил 38 очков. Вот. Ему идет подарок. Панельная антенна с большим усилением на 1,2 ГГц. Он начинающий моделист, его папа начинает тоже увлекаться FPV, поэтому я думаю, она им пригодится. Да, поздравляю. А третье место Кошкин Николай. Им поощрительные призы — это антенны, настроенные на частоту 10-40 МГц на профессиональном оборудовании. Я думаю, они тоже... Спасибо. Кирилл, спасибо огромное. За 7 фестиваль считаю закрытым. Нет? Нет. Ах, точно. Флаг. Я воспользуюсь служебным положением. Сын, иди сюда. Пойдем спускать флаг. Молодец. Ну что, до новых встреч. А теперь на ужин.